Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые любители спорта. Вы смотрите еженедельную программу «Про спорт». Поединок между бойцами смешанного стиля Моусером Евлоевым и американцем Алджименом Стерлингом все же состоится. Его перенесли на 8 декабря. Бой на этот раз запланирован в Лас-Вегасе в главном карде турнира UFC 310 в полулегком весе. Об этом сообщили в пресс-службе промоушена. Напомню, поединок между Евлоевым и Стерлингом изначально был назначен на 5 октября. Он должен был состояться в рамках турнира UFC 307 в Солт-Лейк-Сити. Но соперник Моусера снял свою кандидатуру из-за травмы. И дату поединка перенесли на декабрь. Ничьей завершился матч Ангушта и Махачкалинского легиона. Игра прошла на стадионе имени Рашида Аушева в Назрани в рамках 26-го тура «Леон» 2-й лиги «Б». Счет по итогу 1-1. Его открыли гости на 38-й минуте. Гол ворота Ангушта, реализовав штрафной пенальти, забил Анар Панаев. Назрановцы сравняли счет уже во втором тайме. Ворота соперников на 52-й минуте распечатал Ахмед Абубакаров, а удачный ассист оформил Бекхан Алиев. Борьба на поле выдалась напряженной, было много опасных моментов у обеих ворот. Результат не изменился и после добавленного дополнительного времени. Для легиона это был матч-реванш и шанс вернуть лидерство в таблице. В первой встрече махачкалинцы проиграли Ангушту на домашнем поле со счетом 0-1. Следующий матч Ангушт проведет на выезде с черкесским Нартом 5 октября. Всего в рамках тура остается еще 6 игр. Открытый межрегиональный турнир по самбо среди юношей, приуроченный к столетию ингушской государственности, прошел в физкультурно-оздоровительном комплексе селения Плиево. Соревнования провели в рамках реализации федерального партийного проекта «За самбо». Участие приняли команды из Дагестана, Ингушетии, Калмыкии, Кабардино-Балкарии в различных весовых категориях. Всевозможные броски, захваты, болевые, удушающие приемы. История самбо тесно связана с историей страны и побед. Это советский, а с 1966 года международный вид спортивного единоборства, разработанный на основе борьбы, дзюдо и джиу-джитсу. Дисциплина для спортсмена важнее всего. Трудолюбием закаляется его характер. Самбо вдобавок дает возможность освоить элементы из других единоборств. А проводя турниры такого размаха, организаторы позволяют ребятам пополнить технический запас, приобрести опыт и повысить мастерство. Победителей и призеров наградили кубками, грамотами и медалями. Призовые места заняли ингушские гимнастки на престижных соревнованиях. Среди них и Тамила Аздоева. Спортсменка вместе с тренером, президентом Федерации художественной гимнастики Ингушетии Татьяной Прокопьевой в студии программы «Про спорт». Татьяна Александровна, Тамила, приветствую вас в нашей студии. Татьяна Александровна, совсем недавно вы вернулись, ваши воспитанницы, и вы вернулись с соревнований. Сразу в 3 городах проходили соревнования по художественной гимнастике. Расскажите нам об этом поподробнее. Да, с 5 сентября по 20 сентября у нас проходили всероссийские соревнования, международные соревнования и Кубок России. С 5 по 7 сентября проходили всероссийские соревнования город Москва «Жемчужины России». С 7 по 9 сентября всероссийские соревнования «Новое поколение» спортивного общества «Спартак», город Мурманск. И с 18 сентября по 20 сентября проходил Кубок России в городе Екатеринбурге. А международные соревнования проходили 19 сентября тоже в городе Екатеринбурге. Сколько воспитанниц вы повезли с собой и какие результаты? На всероссийских соревнованиях «Жемчужины России» выступало 2 воспитанницы 2010 года. На всероссийских соревнованиях в городе Мурманске выступало тоже 2 воспитанницы. Одна воспитанница 2011 года и 2010 года. В городе Екатеринбурге на Кубке России выступала одна воспитанница 2010 года рождения, где очень радует и для Республики Ингушетия. Мы первый раз вышли в финал с упражнением скакалкой. Вот. И в общем зачете девочка заняла 52 место. Всего было участниц 83. Это тоже очень хороший результат. И еще хотелось бы сказать, что
девочка 2010 года, участвовала в международных соревнованиях, и очень радует, что Республика Ингушетия получила спецдопуск на эти соревнования от главного тренера российской сборной по художественной гимнастике Ирины Александровны Винер. Вы довольны результатом? Да, конечно, потому что... Или вы ожидали большего? Нет, вообще, как бы, такого результата, как бы, думали, главное представить Республику Ингушетия, да, а когда девочка вышла в финал с упражнением скакалка на Кубке России, это, конечно... Там даже одно участие уже чего стоит. Здесь Кубок России, там дети участвуют со всех регионов, и еще плюс участвует сборная России по художественной гимнастике, где девочки тренируются в Новогорске у главного тренера сборной России, поэтому это честь вообще выступать на одном ковре. Для нас это хороший результат, если, ну, несмотря на то, что мы только начинаем, художественная гимнастика у нас только начинает развиваться, у нас этого раньше не было. Мне кажется, дальше будет лучше. Да, потому что в этом году как бы у меня была как бы цель такая найти девочек, ингушских девочек, которые тренируются на территории Российской Федерации, только в других городах. Вот. И мы таких девочек нашли. Девочки тренируются в Москве, вот, но приезжают в Республику Ингушетия участвовать за Республику Ингушетия. Они представляют на всероссийских соревнованиях, на международных соревнованиях и также будут представлять Республику Ингушетия на чемпионате СКФО, на первенстве СКФО. А школа отличается, московская и наша? Уровень чувствуется или же... Конечно, чувствуется, да? Да, потому что там и условия совсем другие, и спортивные залы, и дети как бы тренируются в больших залах. Но для нас это в плюс, да. потому что они представляют Республику Ингушетия. Да, да. Ингушские девочки представляют Республику Ингушетия. Да. Кого им еще представлять? Да. Ваша воспитанница у нас сегодня в гостях, Тамила Аздоева. Кубки — ваше достижение, да? Да. Расскажите нам вообще, как все начиналось, свою историю, как вы пришли в художественную гимнастику? Ну, я когда была маленькой, в Москве тренер с фитнеса заметил какой-то потенциал, сказал моей маме, что нужно отдать в гимнастику. Вот, сначала я ходила в обычный клуб, и никаких особо развитий не было. Меня тренировала тетя дома очень много, развивала возможности, растяжку, гибкость. Вот. И дальше я уже начала развиваться. Это сколько лет вам было в начале? 6. 6 лет. Да. Не рано? Самый раз. Самый раз, да? Да. В 7 лет меня отдали в спортивную школу, но сначала взяли не в спортшколу, а в обычный клуб, потому что, ну, были сильные девочки, а я была так, средний уровень. Поработала там где-то год, и уже потом главный тренер заметил потенциал и взял в спортшколу. Вот, там тяжелая история, очень много тренеров менялись. Где-то 6 тренеров нам меняли. Это нехорошо, наверное, да, когда тренер... Конечно, да. Потому что у каждого тренера своя методика, и ребенок переставляется, перестраивается. Вот. И с моим последним тренером я провела где-то 3 года. И дальше был вопрос о получении мастера спорта. И вот так как я из Ингушетии сама, мне очень захотелось выступать за Ингушскую республику. И после этого я переехала в Ингушетию и стала тренироваться под руководством Татьяны Александровны. Нравится? Да, очень. Вот у нее, у Татьяны Александровны, тоже своя методика, наверное. Да. Что вам нравится больше всего? Ее подход. Как она мотивирует вообще? Мне нравится очень то, что Татьяна Александровна всегда может поддержать и найти подход к... Каждому? Да, каждому. То есть у нее каждому по-разному. Это очень помогает. И то, что Татьяна Александровна умеет, так сказать, общаться с другими тренерами тоже, это тоже очень помогает. Расскажите нам о своих достижениях. Вот мы видим кубки, 2-е место Кубок Каспийского моря, и у нас еще здесь сказки гор. Как были завоеваны эти кубки? В начале июня мы ездили на соревнования «Сказки гор» в Нальчике. Там я выступала 4 вида, это всероссийские соревнования по программе кандидата в мастера спорта. Вот. Не совсем все получилось, были ошибки, но выступила довольно хорошо и заняла 2-е место.
чуть-чуть не хватило до первого, поэтому работаем дальше над этим. Вот. В Дагестане были соревнования в начале июля. Там я тоже выступала по программе кандидатов в мастера спорта. Тоже второе место? Да, тоже второе место. Вот. Ну это хорошо, вот она говорит, что вот второе место, но ничего, будем работать дальше, да? Да. Это хорошо, что вот воспитанницы, вообще спортсмены, когда вот третье место, второе место, руки не опускают и идут дальше. Ну, как говорят, вышли, спустились с пьедестала и начинаем заново работать. Работа над ошибками. Да. И продолжаем улучшать то, что не получилось, и еще больше. Потому что сейчас начинается, с 2025 года начинается новый спортивный цикл. У нас снова поменялись правила по художественной гимнастике. Будем мы работать по международным правилам. Вот. Но какие-то дополнения будут. Российские тоже правила тоже будут. Но и как бы такая радостная новость у нас. На Кубке России у нас девочка набрала сумму баллов на норматив мастера спорта Российской Федерации по художественной гимнастике. Так что в республике у нас теперь уже есть первый мастер спорта по художественной гимнастике. Скоро будет второй. Да, скоро будет и второй, и третий, потому что норматив девочки выполняют с 14 лет. Вот. А так как у нас у Тамилы еще у двух девочек еще им не исполнилось 14 лет, поэтому в 2025 году будем стараться набирать сумму баллов в 2025 году на чемпионате СКФО. Тамила, есть уже результаты определенные, да, хорошие результаты. Какие планы на будущее? Кем вы себя видите в дальнейшем? Ну, я вижу себя мастером спорта. Я для этого пришла в спорт и продолжала дальше тренироваться. И я чувствовала, что я могу двигаться дальше, и у меня поставлена цель выполнить мастера спорта, а потом уже идти дальше, и если будет возможность, уже на международного мастера спорта идти. Вот. А так, сейчас пока что нужно готовиться к СКФО, чтобы набрать там баллы на мастера. Думаю, что у вас все получится. Удачи, успехов вам. Спасибо. Будем следить за вашими достижениями. Татьяна Александровна, какие планы на ближайшую перспективу? Какие-то соревнования будут? Сейчас в начале октября у нас будет проходить первенство Республики Ингушетия, где будет сформирована сборная Республики Ингушетия по художественной гимнастике. Вот. И в январе месяце у нас первенство СКФО, в конце января, начало февраля чемпионат СКФО. Также в начале октября будет проходить открытый турнир, празднование столетия объединения Республики Ингушетия. И очень радует, что на этот турнир приедет 6 регионов СКФО. Все приедут поздравлять Республику Ингушетия с этим праздником. Уверен, что мероприятие пройдет на высшем уровне и что ваши воспитанницы тоже достойно себя покажут. Даже Благодарю надеюсь. вас за интервью, за то, что вы посетили нашу программу, нашу студию. Спасибо. Желаю удачи. Спасибо. До свидания. А теперь дайджест спортивных новостей мира и России. Российские спортсмены Лев Есенин и Леонид Пономарев завоевали 2 золотые медали на международных юношеских соревнованиях по вольной борьбе в Гонконге. Обладатель пояса абсолютного бойцовского чемпионата UFC в легком весе россиянин Ислам Махачев проведет следующий поединок в январе 2025 года. Российский боец смешанного стиля ММА Зубайра Тухугов может провести бой против казахстанца Куата Хамитова. Россиянин Карен Хачинов победил аргентинца Франциско Черундола в матче 2-го круга турнира Ассоциации теннисистов-профессионалов в Пекине. Спортсмены из 24 стран примут участие в чемпионате мира по смешанным единоборствам ММА, который пройдет в Ханты-Мансийске с 21 по 25 ноября. Субботние матчи 10-го тура «Мир» российской премьер-лиги подарили болельщикам насыщенную программу. Краснодар дома победил петербургский «Зенит» и возглавил таблицу чемпионата России. «Локомотив» в московском дерби обыграл «Спартак», а 36-летний нападающий Артем Дзюба забил дебютный мяч за тольяттинский «Акрон».
Бавария и Байер сыграли в ничью со счетом 1-1 в матче пятого тура чемпионата Германии по футболу. Встреча прошла в Мюнхене. Московский «Спартак» со счетом 3-2 в овертайме обыграл столичный ЦСКА в матче регулярного чемпионата Фонбет континентальной хоккейной лиги. Встреча прошла на арене «Мегаспорт» в присутствии 10 140 зрителей. На этом наша программа подошла к концу, но мы обязательно вернемся через неделю с чем-то новым. Следите за нами в социальных сетях. Если у вас есть вопросы, комментарии или предложения, не стесняйтесь связаться с нами. Мы ждем вашей обратной связи и готовы быть лучше для вас. Будьте в отличной форме и до встречи в следующем выпуске.